«Переведу за $500», — рассмеялся миллионер, щелкнув пальцами и лениво откинувшись на спинку кресла из черной кожи. Его смех прозвучал не издевательски, но с каким-то странным оттенком усталости и скуки, как будто деньги для него давно перестали иметь значение. В его просторном кабинете, где стены были увешаны картинами старых мастеров, а на полках стояли книги на десятках языков, тихо потрескивал камин. Пахло дорогим кофе и старыми страницами. Перед ним стоял худощавый парень в поношенной рубашке и с потертым рюкзаком за плечами. Ему было не больше 23. Лицо у него было бледное, под глазами тени от бессонных ночей. Он выглядел как человек, который слишком долго искал что-то важное и, наконец, нашел, но не знает, что с этим делать. «Господин Ремезов», — начал он тихо, — «я не прошу многого. Просто посмотрите. Я уверен, это стоит вашего внимания». Миллионер лениво поднял глаза от планшета и, чуть прищурившись, посмотрел на гостя. Его интерес вызывало не столько то, что парень сказал, сколько как он это сказал. Слишком уверенно для бедного студента, но с оттенком отчаяния. «Ну давай, удиви меня», — сказал он, слегка усмехнувшись. «Что у тебя там, очередная рукопись из тайной библиотеки Петра I?» Парень подошел к столу и аккуратно положил перед ним тонкую папку, перевязанную выцветшей лентой. Миллионер медленно развязал ее и увидел старинный дневник. Страницы пожелтели, чернила местами расплылись, но текст был написан уверенной рукой. «Нашли это в развалинах имения под Псковом», — объяснил студент. Археологи не смогли понять, на каком языке сделана запись. Они думают, что это шифр, но я уверен, это древний язык, предшественник старославянского. Я смог разобрать первые строки. Ремизов отложил планшет и впервые за последние 10 минут проявил настоящий интерес. Он наклонился ближе, разглядывая странные символы, выгравированные на обложке. «Переведу за $500, с усмешкой повторил он. «Мальчик, ты хоть понимаешь, сколько я плачу своим юристам за одну подпись?» «Ну ладно. Люблю загадки. Что ты там успел расшифровать?» Парень достал листок и начал читать. «Когда звезда покинет небо и ночь станет безмолвной, пробудится хранитель из глубин, и тот, кто позовет его именем, получит власть над смертью». Слова повисли в воздухе, как что-то запретное. Огонь в камине чуть треснул, будто реагируя. «Власть над смертью», — хмыкнул Ремизов. «Звучит как очередной миф. Думаешь, там рецепт бессмертия?» «Не уверен. Но там упоминается ваш фамильный герб», — ответил студент. «Я видел его на обложке дневника». «Видите? 2 переплетенные змеи и солнце». Миллионер замер. Он знал этот символ. Точно такой же герб был выгравирован на старом медальоне, который достался ему от прадеда. Ему всегда говорили, что это просто родовой знак, не имеющий значения. Но теперь, когда символ всплыл в древней рукописи, внутри него что-то дрогнуло. «Откуда ты знаешь про этот герб?» — тихо спросил он, и его голос стал холоднее. «Я не знал. Я просто заметил совпадение», — поспешно ответил парень. «И если позволите, я могу закончить перевод. Я уверен, что в конце есть нечто важное». Миллионер поднялся и подошел к окну. За стеклом, словно нарочно, медленно опускалось солнце, окрашивая небо в алый. Он стоял молча, а потом вдруг тихо сказал: «Хорошо. Сделай перевод. Только ты и я. Никаких копий, никаких публикаций». «Понял». Парень кивнул, не скрывая радости. Для него это был шанс не только заработать, но и войти в историю. Он провел следующую неделю в доме Ремезова, работая почти без сна. Дневник оказался трудным, язык был сплетением старославянских, скандинавских и, кажется, даже шумерских элементов. Некоторые слова просто не поддавались переводу. Но чем дальше он продвигался, тем яснее становилось, что это не просто записи. Это были инструкции. Однажды ночью, когда в доме все спали, студент услышал, как кто-то шепчет за дверью. Он вышел в коридор, никого.
только ветер сквозь старые окна. Но на столе, рядом с рукописью, он заметил отпечаток ладони, словно кто-то дотронулся до пыли. Ладонь была огромной, нечеловеческой. На следующее утро он попытался рассказать об этом Ремезову, но тот отмахнулся. Галлюцинации от недосыпа. Работай дальше. К вечеру перевод был готов. Страницы заполнились ровным, аккуратным текстом. В последней строке было написано: «Кровь из руки призвавшего — ключ к двери, за которой нет конца». Когда парень передал перевод миллионеру, тот долго молчал. Его глаза бегали по строчкам, губы шептали какие-то слова. Потом он поднял взгляд и спросил: «Ты уверен, что перевел все правильно?» «Абсолютно. Я проверил трижды». Миллионер медленно вытащил из-под рубашки медальон, тот самый с гербом из дневника. Парень вздрогнул, знак на нем точно совпадал. «Значит, мой прадед знал», — сказал Ремезов тихо. Они все знали. Он встал, подошел к сейфу и достал оттуда небольшой стеклянный сосуд с чем-то вроде засохшей темной жидкости. Парень не успел спросить, что это, как Ремезов снял крышку и капнул несколько капель на обложку дневника. Страницы дрогнули. Воздух в комнате стал тяжелым, как перед грозой. Огонь в камине вдруг погас, и в тишине послышалось тихое шипение, словно змеи, ползущие изнутри книги. Парень в ужасе вскочил. «Что вы сделали?» «Просто проверяю, правду ли ты перевел», — ответил Ремезов. «За $500, как и обещал». Он улыбнулся, но в его глазах больше не было насмешки. Только холодное, непонятное ожидание. За окном небо стало темно-красным, и на мгновение показалось, что тень, похожая на человеческую, прошла по стене, но без головы. Парень выскочил из кабинета, сердце бешено колотилось. Он добежал до выхода, оглянувшись, увидел в окне силуэт Ремезова, стоящего перед дневником и читающего что-то вслух. Слова были на том же языке, что и в рукописи, глухие, тянущиеся, будто не предназначенные для человеческого слуха. На следующий день особняк стоял пустой. Миллионера не было. Ни его, ни дневника, ни медальона. Только пепел и запах гари в камине, где все началось. Так закончилась первая часть, с улыбки и обещания перевести за $500. Но никто из присутствующих тогда не понял, что цена была куда выше. Прошло несколько недель после пожара. В газетах писали коротко: особняк бизнесмена Артема Ремезова сгорел за считанные минуты. Причины пожара неизвестны. Тело не найдено. Люди быстро забыли, как всегда. Но один человек не смог, тот самый переводчик Иван. С тех пор, как он ушел из особняка, он не спал спокойно ни одной ночи. Ему снились странные сны, в них он видел красное небо, пепельный дождь и силуэт мужчины у окна, повторяющего всю ту же фразу «переведу за $500». Сначала Иван думал, что это просто стресс. Он потерял работу, проект провалился, и даже друзья перестали ему верить. Ведь именно он был последним, кто видел миллионера живым. Полиция допрашивала его несколько раз, но доказательств не было. В конце концов, его отпустили. Прошел месяц. Иван решил переехать, начать все с нуля. Он устроился преподавателем древних языков в небольшой университет в Твери. Там, среди книг и лекций, ему удалось немного забыться. Он даже начал думать, что все, что произошло с Ремезовым, просто несчастный случай. Но однажды, возвращаясь домой, он нашел в своем почтовом ящике конверт без обратного адреса. На конверте не было ни имени, ни штампа, только странный символ — 2 переплетенные змеи вокруг солнца. Иван почувствовал, как кровь застыла в жилах. Он открыл конверт дрожащими руками. Внутри лежал чек на $500 и короткая записка. Перевод был идеален. Но я не тот, кем был раньше. Скоро ты тоже поймешь цену слов. Иван сидел с этим письмом, не отрывая взгляда, почти час. Он не знал, что страшнее, то, что Ремезов жив, или то, что он не совсем жив. Ночью начались странности.
Его ноутбук сам включался. На экране появлялись строки на неизвестном языке, точно такие же, как в дневнике. Иногда буквы складывались в слова: ключ, кровь, обретение. Он пытался сфотографировать экран, но фотографии всегда выходили черными. Через несколько дней Иван заметил, что у него на запястье появился странный след, тонкий, будто ожог в виде змеиной спирали. Он не помнил, чтобы обжигался. След не болел, но изредка слегка светился, когда Иван открывал книги, связанные с древними языками. Он обратился к врачу. Тот лишь пожал плечами. След как от контакта с каким-то веществом. Может, реакция на металл. Но Иван знал, это не металл. Это метка. С каждым днем он чувствовал себя хуже. Сны становились ярче, а голос Ремезова все отчетливее. Иногда ночью в зеркале за спиной он видел смутный силуэт, высокий мужчина с медальоном, но без лица. Голос шептал: «Ты открыл дверь. Теперь она не закроется». Иван решил найти место, где все началось. Он поехал в Псков, к руинам того самого имения, где был найден дневник. В библиотеке ему удалось найти старые архивы. Оказалось, что род Ремезовых действительно происходил от древнего ордена, исчезнувшего в XVIII веке. Они называли себя хранителями Пороба. Их символом были переплетенные змеи и солнце, знак вечного круга жизни и смерти. Согласно хроникам, последний хранитель был осужден за проведение ритуала пробуждения, в котором использовалась кровь переводчика. Тело нашли без признаков насилия, но с выжженным знаком на руке. Ивану стало холодно. Все совпадало. На обратном пути в гостиницу его кто-то остановил. Это был старик в сером пальто, с глазами, будто выгоревшими изнутри. Он молча подошел и сказал: «Вы прочитали то, что нельзя было переводить. Что вы имеете в виду?» — спросил Иван, с трудом дыша. Слова: ключ. Вы открыли дверь, а он вошел. Теперь вы связаны. Когда солнце станет алым, он заберет вас, чтобы вы заняли его место. Старик протянул ему маленький амулет, кусочек серебра в форме полумесяца. Это единственное, что может задержать его. Но не остановить. Через час старика нашли мертвым на обочине дороги. Инфаркт. Иван не сомневался, это он. Следующие дни превратились в кошмар. Зеркала в его квартире начали трескаться без причины. В записной книжке, где он вел лекционные заметки, между страницами появлялись фразы, написанные чужим почерком. Он рядом. Кровь переводчика, цена. Власть над смертью требует замены. Он понял, дневник, который он перевел, был не текстом, а договором, тем самым, о котором предупреждал старик. Перевод, сделанный его рукой, завершил ритуал, начатый сотни лет назад. Миллионер стал новым хранителем Пороба, а место его переводчика теперь занято Иваном. Все стало ясно, когда он снова получил письмо. На этот раз конверт был черный, а внутри — кусочек бумаги с фразой: «Ты не должен был понимать слова. Ты должен был их почувствовать». К письму был прикреплен снимок, фотография из окна особняка Ремезова, сделанная будто вчера. На ней был он сам, стоящий у камина с дневником в руках. Только вот лицо на фото было чужим, старше, с выжженными глазами. Той ночью Иван проснулся от стука в дверь. «Кто там?» — крикнул он. Тишина. Потом знакомый голос, глухой, как будто издалека. «Я принес тебе твои $500». Дверь медленно открылась, хотя замок был закрыт. На пороге стоял человек в черном плаще. Из-под капюшона виднелись бледные руки и золотой медальон, блестящий в лунном свете. Иван отступил, но его тело будто не слушалось. Воздух стал вязким, как дым. «Не бойся», — сказал голос. «Это не конец. Это начало». Он протянул руку, и медальон вспыхнул ярким светом. На мгновение Иван почувствовал, как все вокруг исчезает, стены, воздух, даже собственное тело.
Перед глазами мелькнули образы, древние храмы, люди в капюшонах, ритуалы, кровь, заклинания. И где-то среди них Ремизов, улыбающийся, но уже не человек. А потом тьма. Когда утром соседи нашли квартиру Ивана, она была пуста. На столе лежал только его паспорт, обугленный конверт и чек на $500. На стене, прямо над письменным столом, был выцарапан знакомый символ — 2 переплетенные змеи вокруг солнца. С тех пор в университете ходят слухи. Иногда студенты, сидя в библиотеке поздно вечером, слышат тихий шепот, словно кто-то читает древний текст на незнакомом языке. И если вслушаться, можно расслышать фразу, повторяемую снова и снова. Переведу за $500. А в зеркале напротив входа, говорят, иногда отражается силуэт мужчины в очках и с легкой улыбкой. Он не двигается. Только ждет, пока кто-то снова скажет: «Я могу перевести».